О, не у вопрос а жар господи. Я с вашим Жар. Ну, и очень, очень коротко. Я как ребенок с высшего Советского Союза в каждом гарнизоне, можете себе представить, в Советском Союзе. Я родился в Киргизии. Я вообще спрашиваю, что Киргиз? Я говорю, что похож. Дело в том, что Владимир родился в Казахстане, мы жили в России, в Прибалтике, Чехии, и в конце концов родители вернулись снова на родину. Так вот, можете себе представить, пустыня, гарнизон стоят пятиэтажки, запланированы как этим архитектором вокруг нее колючая проволока, и вот дети приходят из школы, ну чем-то нужно заниматься. Дети, как правило, занимались тем, где написано, Стро проход строго воспрещен, Зона там особого внимания, вот значит, там самые интересные места, то нужно пойти. Почему же запрещены, что там? Ну и игрушки были одно могу сказать, такие приключения мы находили на задницу. Так вот, что приключения находили, в каждом из гарнизонов были секции. И в одной секции также была секция бокса, где вот. я начал заниматься боксом. Я, многие не знаю, но действительно шестикратный чемпион мира по кикбоксингу. Начинал заниматься кикбоксингом, занимался каратэ, кикбоксингом, потом уже профессиональный бокс ставил себе перед собой. В кикбоксинге уже достиг всех, стал чемпионом мира среди любителей, среди профессионалов. А потом ставил новые задачи. Интересно ставить новую задачу. И очень много получаешь по-настоящему удовольствие, когда ты достигаешь той задачи, которой ты... Поставил. Никто не верил. Никто не верил, когда ставил перед собой очень амбициозные за задачи. Я очень рад, что брат ставил задачи, стал олимпийским чемпионом. Я чемпион мира среди профессионалов. Можете представить. Спортсмен мечтает. Вершина мечтаний стать чемпионом мира среди профессионалов. Но нашей жадности с братом нет границ. Мы, ставшие чемпионом мира, мы решили, а ну-ка давай заберем все пояса среди чемпионов мира и стали единственными чемпионами мира, которые абсолютными чемпионами мира, собрали все пояса, которые существуют, четыре мировых организации, и мы стали одновременно чемпионами во всех четырех. Очень здорово, когда есть мотивация ставить перед собой цели и достигать их. И самое главное, верить в себя, верить в свои силы и знать, что ты можешь. Но этого еще недостаточно, ты должен еще упорно работать, потому что верить недостаточно. А спорт – это нагрузки на пределе человеческих возможностей, это кровь, пот, слезы, травмы. Ну и, конечно же, колоссальная радость, когда ты все-таки, несмотря на то, что проходишь все эти препятствия, достигаешь состояния эйфории, что ты сделал, что ты все-таки смог, несмотря на то, что находится огромное количество людей, которые сомневаются, шутят, подкалывают, не верят, потом приносишь им бой, оставишь на стол, говоришь, да, Работает. Вот это для, ради такого момента стоит жить. Пожалуйста, ваш вопрос. Давайте еще два-три два вопроса и...